Как будто больше сказать нечего. Вот идем. А как можно было? Наконец-то мы добрались до второго водоема. Какая тут красота. О, синяя птица написана. Надо туда сходить. Можно туда сходить или нет? Интересно, закрыт этот район? Мне бы хотелось, знаешь, просто вот охраны нет. мимо вот этой вот надписи пройти. Район синяя птица. Здесь дорогостоящая синяя птица. Да, сейчас Здесь снимем надпись. Здесь такой фонтанчик у них. Смотри, какая арка. Такая Арка. Уточки тоже. фонтанчика. Да, красиво. Все время мы попадаем на солнце. Сейчас пройдем. Красота. Ты тоже в кадре. Не похоже. А, это парковка. Это парковка. Это детская площадка, наверное. Да, это парковка. А отсюда смотри, как красиво. Плещется к пруду. Не поймаешь ни одну. Напишите в комментах, что это значит. Собачка, смотри, какая мощная. Ну я думаю, мы на шоссе и выйдем. Как лежачка такая маленькая, сидят сюда разные. Да. Ну, дальше куда? Район синяя птица. Еще раз. Смотришься как в зеркало. Солнышко вышло. Здорово.